Если мы говорим про то, зачем идут к лор-врачу из-за храпа, это на искривление носовой перегородки, которая разделяет полость носа пополам. Часто люди показывают на спинку носа и говорят, у меня кривая перегородка. Это всего лишь спинка носа, она никак не влияет на функцию носового дыхания. А перегородка, попробуйте взяться вот здесь, вот это будет ваша перегородка. И дальше идем. Могут быть аденоиды, они у взрослых бывают, проблемы воспалительного какого-то характера, гипертрофия просто тканей и миндалины. Увеличенные за счет танзелита, просто увеличенные за счет гипертрофии ранее перенесенных заболеваний.